Львы, вы главные герои этого транзита. Сразу начнем с того, что же у вас происходило в 2014-2015 году. Какой тогда у вас период был? В 2002, 2003, 1990, 91. Вспоминайте. У вас тогда родились дети, вы женились, вышли замуж, открыли бизнес, нашли работу мечты, закончили университет, приехали в другую страну. Что тогда у вас происходило? То, что я сейчас перечислила, все это может быть активно в этот год ближайший. У вас начинается новый 12-летний цикл. Я знаю льва, у которого, получается, в 91 году было знакомство, женитьба, в 2014 рождение ребенка. Конечно же, это самые главные темы, которые могут проиграться. Первый дом — это сектор личности, внешности, то, что касается вас, имиджа, имени, личных начинаний. И Юпитер принесет вам очень много обновления, расширения вашей жизни. Может меняться имя, статус, фамилия, самоподача. Юпитер — планета большого счастья, масштаба, покровителей, юридические защиты. И во Льве проявляется он через ваше натальное солнце. Оно буквально зажигает вашу жизненную силу. Вы будете сидеть так, что мир начнет вращаться вокруг вас начнет замечать, продвигать, вам будут попадаться нужные люди. И если в других сферах могут быть трудности, то в сфере, которая сидит Солнце у вас, тут будет тотальная поддержка в вашем первом доме, поддержка вашей личности, всего, что вы начинаете. Символически Юпитер управляет вашим 5-м домом и соуправляет 8-м. Перемены в вас самих напрямую принесут вам улучшение в личной жизни и финансы. Вы можете получить предложение руки и сердца, встретить свою половинку, жениться, выйти замуж. Для кого-то это может быть развод, но Юпитер тут принесет вам легкий развод, вы останетесь тоже при своем, мирно разойдетесь как-то. Может быть свадьба, помолвка, рождение ребенка, известие о беременности, рождение внука, внучки. По 1-му дому это может быть новый паспорт, загранпаспорт, виза, ВНЖ, гражданство. Может быть, вы вышли замуж, у вас новое гражданство, то, что муж иностранец, и у вас поменялась фамилия, поэтому у вас новый паспорт. Документы на ваше имя будут оформляться легко и с поддержкой высших сил, юридические документы также. Переезд может быть в другой город, в страну, может быть иммиграция. И это прекрасно сложится в какую-то классную солнечную страну какую-то, куда-то на юг. Вы можете запустить бизнес с нуля, зарегистрировать ИП, ООО, там, не знаю, какую-то фирму, налоговые, как это правильно сказать, на свое имя, в общем, налоговый номер. Может быть уже существующий бизнес, если он у вас есть, он пойдет в гору именно благодаря вам, вашим решениям. Вы можете где-то высадиться в интернете, в соцсетях, не знаю, в блоге, продвинуть свой бизнес, и он наберет обороты, популярность. Вы сами, если вы блогер, если вы творческий человек, артист, музыкант, очень круто этот год будет работать на вас, на расширение вашей аудитории, на узнаваемость. Вы можете получить какие-то награды, выступать в конкурсах, вы можете в соревнованиях получить призы, призовые места. Что еще может быть? Не знаю, может какой-то курс, книгу вы писали. Это все может выйти на новый уровень, может попасть в СМИ, вас могут пригласить на телевидение, на интервью. Прекрасный транзит для того, чтобы вы продвигали сами себя. Вы и есть сейчас личный бренд. Вы можете полностью сменить имидж, обновить гардероб, прическу, стиль. И это принесет вам не только внимание, но и реальные деньги. Здоровье улучшится, вы найдете отличного врача, успешно пройдете плановую операцию, если вы планируете. Может быть, операция красоты, смены внешности какая-то. И она пройдет хорошо, может быть, даже за рубежом. Или специалист будет какой-то зарубежный. Можете начать заниматься спортом, получить быстрые результаты. Но тут будьте осторожны, потому что Юпитер в Льве может дать вам лишние килограммы, любовь к сладкому. Кстати, лишний килограмм может дать, если у вас беременность, если вы забеременеете, может так проиграться и будет пополнение в вашей семье. Если вы работаете в найме, может быть повышение, вы прям будете на пике. Если вы какие-то услуги предоставляете, то, к примеру, вы там парикмахер или мастер маникюра, визажист, то у вас очень много будет клиентов, какой-то ролик с вашим клиентом может завируситься, и вы станете известными. Очень классно будет продвигаться ваш бизнес. Вы сами можете получить классное предложение от начальства, от работодателя, может быть какое-то предложение, даже работать на иностранную компанию, вести дела какие-то за рубежом.
Возможности могут приходить неожиданно, вы будете получать подарки от Вселенной, подарки в принципе просто. Можете получать от детей какие-то классные подарки, могут вам оплатить какую-то путевку, путешествие, просто какой-то подарок преподнести очень ценный. Очень классное время, вообще супер, используйте его, львы, проявляйте себя. Прекрасно у вас все это проиграется. В вашей жизни может появиться какой-то влиятельный человек, покровитель, возможно, иностранец, который буквально возьмет вас под крыло, откроет перед вами двери, которые раньше были закрыты. Если вы выходите замуж, женитесь, может быть такой брак, который поднимет вас в статусе, да, может, вы выходите замуж за какого-то знаменитого юриста, артиста, или женитесь на девушке, у которой очень состоятельная семья или образованная какая-то с именем. Прекрасно, ваш статус может повыситься через брак. Очень важно то, что Юпитер будет делать благоприятный аспект к Сатурну, который в вашем 9 доме сейчас. Сатурн даст структуру вашим мечтам, и любые планы нужно просчитывать. Но если вы проявите дисциплину, Юпитер превратит ваши идеи в реальность. Поездки, обучение, юридические вопросы, все это получит зеленый свет. А вы можете закончить какую-то академию, получить диплом. Вы можете поступить, не знаю, там какой-то международный университет на стипендию. Прекрасно вообще. Позиция для обучения, расширения кругозора, для путешествий. Вы можете больше обычного путешествовать, отдыхать, радоваться жизни. Не бойтесь быть яркими, проявлять себя, открывать собственный бизнес, монетизировать свое хобби, просто начинать увлекаться чем-то, что вам нравится, что приносит вам удовольствие. Личная жизнь, если до этого была на стопе, то сейчас появится очень много сразу в вашем поле зрения ухажеров или очень много девушек, за которыми вы захотите ухаживать, или внимание от девушек будет, если вы мужчина. Личная жизнь будет очень активной, много свиданий, флирта, романтики, отдыха. Если вы в паре, то же самое, только совместно с вашим партнером. Отдых, отпуск, планы, может быть рождение детей, помолвка, свадьба, брак. Прекрасный год и для финансов, и для расширения возможностей, и для карьерного роста, для того, чтобы высветиться где-то, особенно на большой сцене, если вы этим занимаетесь в интернете, на большую аудиторию. Круто. Сейчас используйте свои таланты, потому что Юпитер даст вам возможность монетизировать их. Девы, для вас Юпитер переходит в ваш 12-й дом гороскопа, сектор эмиграции, уединения, работы в изолированных местах и всего, что скрыто от посторонних глаз. Это еще дом творчества, творческих проектов. Весь год главное покровительство, удача и расширение будут приходить именно в эти сферы. Если вы планируете уехать за границу, получить визу, вид на жительство, гражданство, просто легализироваться в другой стране, то Юпитер вам поможет. Юпитер даже может принести вам предложение о работе в другой стране. Там вам предложат контракт, например, на круизном лайнере где-то, или в отеле за границей, или где-то на острове. Тут могут приходить возможности. Юпитер — планета удачи, и он будет покровительствовать вам в этих вопросах. Документы, которые раньше застревали, не знаю, какие-то бюрократические, может быть, проволочки, что-то вы не могли продать, продлить, оформить. Все это начнет продвигаться. Вы можете получить долгожданное одобрение, найти хорошего юриста, который решит вашу проблему. Даже если вы просто подумывали о переезде, сейчас с началом транзита Юпитера во Льве могут продвинуться какие-то дела ваши, могут вам подвернуться выгодные предложения по работе или учебе за рубежом. Если вы работаете в изоляции, в отеле, санатории, в каких-то ретритных центрах, может, дом отдыха, больницы, реабилитационные центры или медицинская сфера в целом, ждите повышения, премий, выгодных предложений. Может быть, получите, не знаю, предложение возглавить отдел сначала на руководящей должности, но сначала на испытательные сроки, а потом вас могут повысить, поставить действительно руководить каким-то отделом. Можете найти работу за рубежом в какой-то клинике, и вам будут платить в 2 раза больше. Если вы работаете, к примеру, в отеле, вы можете получить приглашение в какой-то престижный курорт.
предложение какое-то может вам прийти через начальство. В делах именно за границей, в эмиграции, в изолированных местах вам будет сопутствовать удача, и возможности вам там будут приходить, вам станет легче. А может быть, вы год-два назад эмигрировали, и как-то вам тяжело дается и документы оформить, и работу найти. Сейчас дела пойдут в гору. Юпитер вам будет помогать и давать вам возможности. Если вы творческий человек, если вы работаете в одиночку, там писатель, художник, автор курсов, блогер, который там, или вы создаете контент, прописываете контент-план, то этот год будет очень перспективным. Или если вы работаете на удаленке, вам могут предложить работу на какую-то международную компанию с хорошей зарплатой, с хорошими условиями. Проект, на котором вы работаете, может неожиданно выстрелить, получить финансирование, привлечь внимание нужных людей. Вы можете выиграть грант на свою книгу, получить предложение от издательства, найти спонсора для своего фильма. Если вы не работаете на пенсии, то помощь может приходить через детей или внуков, которые живут далеко, возможно, за границей. Вам могут оформить документы, какую-то визу, чтобы вы поехали к ним, навестили их. Вам могут отправить какой-то подарок, деньги. Будете получать поддержку от детей. Также это год, когда очень хорошо будет решаться вопрос с наследством, особенно если оно связано с недвижимостью в другой стране. Потому что символически Юпитер управляет вашим 4-м и 7-м домом гороскопа. Через иммиграцию и уединенную работу можете улучшить ваш быт или отношения с супругом. Партнер тоже может получить повышение, или вы вместе переедете в более просторное жилье. На вашей работе может появиться какой-то покровитель, коллега, начальник, клиент, через которого вы можете продвинуться, очень хорошо заработать, получить новую должность, новое предложение. Тут очень внимательны будьте. Самое главное, не сидите сложа руки. Юпитер в 12-м доме — это не про пассивное ожидание, это активная работа, но, возможно, за кулисами или в уединенном месте. Подавайте документы, пишите заявки, ищите какие-то варианты, обращайтесь к юристам. Удача будет приходить к вам через конкретные действия, а не мечты. Год принесет вам очень классные, ощутимые результаты. Вы можете получить визу, новую работу, издать книгу, получить наследство, или просто придет долгожданное облегчение, закрытие старых каких-то долгов. Кстати, 12-й дом, если вы проходите сейчас реабилитацию или вы планируете какую-то операцию, то Юпитер даст вам очень быстрое восстановление, хорошую реабилитацию. Вообще прекрасный транзит для здоровья, для улучшения здоровья. И может даже какая-то хроническая болезнь, которая вас мучила, к примеру, у вас была какая-то аллергия, аллергический кашель, и вы переезжаете в другую страну, и у вас там это пропадает просто каким-то магическим образом. Хроническая ваша болезнь перестает вас беспокоить, и вы выздоравливаете. Я даже знаю такие случаи. Так тоже может проиграться улучшение здоровья именно где-то вдали от дома. Знаете, Юпитер в 12-м доме — это как невидимая помощь и поддержка откуда-то. Вам как будто высшие силы будут вам помогать. Очень классно, кстати, заняться своим духовным развитием. Не знаю, в зависимости от вашей религии, мировоззрения. Вы можете медитировать, вы можете какие-то аффирмации проводить, вы можете молиться. То, что вам ближе, вот Юпитер вам может дать очень классное духовное развитие. Вы можете, кстати, увлечься астрологией, нумерологией, таро. Вы можете начать на этом зарабатывать, вести блог. И это прекрасно поддержит Юпитер. У вас очень может быть быстрый рост популярности именно в этих сферах. Или да, неважно, чем вы. Может, вы будете записывать медитации на YouTube. Может, вы будете рассказывать, не знаю, обучать нумерологии, как правильно смотреть свои прогнозы по нумерологии. Все, что касается эзотерики, все может начать приносить вам деньги, особенно если вы будете себя проявлять в каких-то соцсетях, да, показывать себя миру, публике, вы наберете много клиентов. Личная жизнь тут по 12-му дому может быть скрыта от окружающих глаз. Вы можете встретить человека, с которым у вас начнутся отношения, но пока не рассказывать об этом другим. Или это может быть тайная связь по 12-му дому. Тайная связь может быть даже с коллегой, подчиненным. Тут будьте осторожны, если вы или на расстоянии. У вас может быть такое, что муж уехал в командировку или жена куда-то предложили другую работу, стажировку, и у вас может быть
могут быть отношения на расстоянии. Когда вы переписываетесь, общаетесь, когда вынужденно вы находитесь далеко друг от друга, или, к примеру, вы работаете на круизном лайнере, у вас контракт на 8-12 месяцев, вы поехали, прекрасные перспективы, возможности, но вот жертвуете личной жизнью. Вы можете узнать, что вы беременны, и 12-й дом проиграется как изоляция, декрет, декретный отпуск. Даже можете не сразу рассказать об этом близким, каким-то друзьям, знакомым, родственникам, что вы ждете ребенка. Или вы можете узнать, что кто-то там, ваша сестра ждет ребенка, ваш брат станет отцом, но пока об этом знает только близкий круг ваш. Вспомните, что у вас происходило в 2014-2015 году. Возможно, что-то где-то вы находились в изолированном месте, на острове, или вы эмигрировали, вам предложили работу в другой стране, вы купили недвижимость в другой стране, открыли бизнес далеко, вдали от дома, или бизнес масштабный, прям такой на массы людей, на людей из разных стран. Что еще? Вспомните, что у вас происходило, если вы творческий человек, что у вас тогда был за период. Очень важно учитывать, каким домом управляет Юпитер. Если он управляет 4-м домом гороскопа, то вы можете больше времени проводить дома, или ваш дом окажется очень далеко, или вы уедете, на целый год, может, куда-то в экспедицию, контракт подпишете на какую-то работу, и будете жить очень далеко от дома, в каком-то изолированном месте. Вспомните, что у вас тогда происходило именно по 12-му дому, не в целом в жизни, по 12-му дому. Тайны, изоляция, документы на иммиграцию, вопросы здоровья, реабилитации. Делитесь. Может, делитесь, с кем вы тогда работали, что происходило у вас в вашей карьере, в вашем бизнесе, если у вас есть. Может, ваш бизнес связан с 12-м домом. Несмотря на то, что это дом, скажем так, за кулисами, все равно это все-таки не забывайте, что это знак Лев и дом творческий. Поэтому вы можете очень сильно выстрелить и проявиться в творческой сфере. И выступить, и дать концерты, написать песню, которая станет хитом, не знаю, картину написать, запустить какой-то собственный бренд, интернет-магазин. И прекрасно при этом проявляться, зарабатывать на этом. Супер транзит, несмотря даже на то, что он в 12-м доме, просто даст вам больше вдохновения, творчества. Весы. Для вас Юпитер переходит в ваш 11-й дом гороскопа, сектор друзей, единомышленников, коллективов, социальных сетей, планов на будущее и неожиданных поступлений. Пробудет тут целый год, даст вам продвижение. И главное, покровительство, рост и расширение придут именно через ваше окружение. Если в других сферах жизни могут быть какие-то неурядицы, то тут вы всегда сможете рассчитывать на поддержку в этой сфере. Всегда можете обратиться к кому-то из вашего ближайшего окружения. Акцент делайте на людей, на свои связи, на совместные проекты, на все, что связано с обществом. Символически Юпитер управляет вашим 3-м домом. Это короткие поездки, документы, информация. И 6-м домом работы, рутины, здоровье и подчиненных. Перемены в вашем социальном круге будут напрямую влиять на вашу работу. А может проиграться как то, что вам друг, подруга предложит вам отличную должность в своей компании, не знаю, замолвить за вас словечко. Или вы вместе запустите совместный бизнес, который быстро начнет приносить вам доход. Это супер прекрасно тут. Вы сами можете запустить какой-то проект масштабный, будете постоянно ездить на встречи, конференции, подписывать документы. И именно через эти поездки будут приходить новые клиенты и выгодные контракты. 11-й дом и проекты во Льве, чтобы вы понимали, это кино. К примеру, проекты там, где задействовано много людей. Там и продюсер, и режиссер, гримеры, и вы. То есть вы тоже в этом проекте участвуете, вы светите, как главная актриса или актер, но над проектом работает много людей. Вот что значит 11-й дом и проекты. Юпитер будет давать вам покровительство через друзей единомышленников. У вас могут появиться какие-то влиятельные наставники, влиятельные покровители, старшие товарищи, которые будут вас продвигать, рекомендовать, давать вам советы. Именно через окружение вы можете получить доступ к нужным людям. Ваша аудитория в соцсетях будет расти, вы станете заметнее, вас будут приглашать на интервью, подкасты, коллаборации. Если вы ведете блог, запускаете проект, просто активно общаетесь, то Юпитер даст вам и признание, и деньги. Юридические дела, связанные с коллективами, друзьями,
будут решаться в вашу пользу. Если вы с кем-то судились из-за авторских прав, патентов или у вас были споры с партнером по бизнесу, сейчас вы можете получить справедливое решение по Юпитеру. Могут быть неожиданные финансовые поступления, выигрыш в конкурсе, грант на проект, премия от компании, возврат старого долга знакомого, или вы там лучший сотрудник в компании, получаете какой-то подарок дополнительный за это или сумму денег. Международные поездки, иностранцы тоже будут приходить в вашу жизнь через вашу аудиторию, подписчиков ваших, через ваших друзей. Вас могут позвать в путешествие, на конференцию за границу, на обучение, на какое-то грандиозное открытие, мероприятие. Вы можете познакомиться с человеком из другой страны через общих знакомых, и это знакомство перерастет в деловое партнерство. Или через интернет вы познакомитесь. Это может перерасти в деловое партнерство и в романтические отношения. Юпитер расширяет горизонты ваши через людей, которые вас окружают. Обязательно работайте сообща с другими, смотрите, кто в вашем окружении. Вы будете оказываться в нужных местах с нужными людьми, и это будет выглядеть как чистое везение, но на самом деле это работа Юпитера. Ваша аудитория в соцсетях может резко вырасти, вы станете заметнее, и из-за этого вас могут приглашать на какие-то интервью, подкасты, коллаборации. Вы можете получить предложение устроиться в какую-то влиятельную компанию, международную, большую, крупную. Прекрасно, если вы ведете блог, запускаете проект, активно общаетесь, делаете это, потому что Юпитер принесет вам признание и деньги. Конечно же, это наши мечты, цели и планы. Юпитер может дать вам исполнение вашей мечты. Может, вы долгое время копили на дом за границей, вы его купите. Вы долго копили на то, чтобы открыть собственный бизнес, вы мечтали открыть собственный бизнес где-то в другой стране, или неважно, даже в своей, то вы наконец-то соберете деньги, наконец-то откроете его. Юпитер делает гармоничный аспект Сатурну в вашем 7-м доме партнерства. Ваши социальные связи и проекты будут получать надежную структуру и поддержку от ваших близких. Ваш муж, жена, деловой партнер могут помочь вам укрепить ваши позиции, дадут мудрый совет, возьмут на себя часть ответственности, или вы вместе с ними откроете собственный бизнес, вложитесь во что-то. Общие проекты будут идти особенно хорошо, вы сможете превратить дружбу в крепкий союз, вдохновение в реальные результаты. Могут быть клиенты по Сатурну, соглашения, какие-то контракты, подписание бумаг с клиентами, документы на куплю-продажу, к примеру, вы нашли клиента в интернете, потом в реальной жизни подписали с ним договор, контракт, услугу оказали какую-то. Если вы в декрете, вы не работаете, это может проиграться через ваше окружение, к примеру, на детской площадке. Познакомитесь с какой-то мамой, которая станет вашей близкой подругой, поможет с ребенком, подскажет, как заработать удаленно. Или ваш ребенок начнет посещать какую-то секцию, вы подпишитесь на Telegram или в какую-то группу вступите, где все мамочки, там что-то узнаете, какую-то важную информацию, предложение по работе придет. В общем, через ваше окружение будут приходить вам возможности. Если вы даже на пенсии, вас могут послать в какой-то клуб по интересам, волонтерский проект, просто в компанию какую-то. И там вы почувствуете себя нужной, заведете новые знакомства, получите неожиданную помощь. Через детей также вы можете получать помощь. Важные события у ваших детей могут происходить. 11-й дом отвечает за детей, за беременность, за рождение детей. Знаю многих, у которых именно когда Юпитер шел по 11-му дому, рождались дети, расширялась семья. Юпитер — это планета наставников, поэтому в любом возрасте и статусе вы можете встретить человека старше, мудрее, влиятельный, который возьмет вас под свое крыло. Это может быть и преподаватель, и начальник, и подруга, и духовный наставник, или даже просто сосед, который неожиданно даст дельный совет, меняющий вашу жизнь. Очень важно, что иностранцы тоже будут приходить через 11-й дом. Вы можете познакомиться с человеком из другой страны в интернете, в чате по интересам, через друзей. Может завязаться общение, знакомство, перерасти в романтические отношения, а потом может даже брак с иностранцем, с человеком другой культуры. Или в деловое сотрудничество это может перерасти. Вам напишет кто-то в интернете, предложит коллаборацию, место в компании, не знаю, какое-то выгодное предложение, или хочешь приобрести у вас услуги. Очень классно. Юпитер расширяет ваш кругозор через людей, через другие культуры. Покровительство будет приходить оттуда, откуда вы даже не ждали. Просто, может быть, какой-то пост в соцсетях заметит эксперт из-за границы, предложит работу, коллаборацию. Прекрасно, супер. Продвигайте себя, обязательно общайтесь, выходите в люди, обязательно коммуницируйте. Что-то важное через друзей и окружение вас продвинут в этом году, и Юпитер даст вам рост и в карьере, и в статусе, и в финансах.
Юпитер во Льве сделает вас лидером в своем окружении. Ваши идеи будут подхватывать, вас будут слушать, за вами будут идти. Вы можете создавать свой клуб, свое сообщество, чат, блог, телеграм-канал. И можете стать источником и радости, этот телеграм-канал или там какой-то чат, и дохода. Лев обожает сцену и признание, поэтому ваше творчество, выложенное в сеть или куда-то в чат, может получить мощный отклик. Главное, не изолируйтесь. Идите к людям, принимайте приглашения, вступайте в группы, знакомьтесь. Если вы хотите попробовать себя в какой-то сфере, обязательно начинайте через работу в какой-то компании, группе. Можете идти на обучающий курс, объединяйтесь с кем-то. Не нужно пытаться в одиночку быстро вырасти. Все в этом году решают люди и ваше окружение. Вы можете ничего гениального не придумать, но через знакомство, коллегу, друга, случайный контакт у вас может резко появиться работа, деньги, проект и выход на новый уровень. Год, когда вы можете буквально зайти не туда, потерять время, или зайти туда и за 2-3 шага оказаться выше, чем за последние несколько лет. Окружайте себя правильными людьми, работайте в команде. Резко может поменяться ваш круг общения в этом году, старые связи отвалятся, новые будут приходить очень быстро. И вот эти новые люди или поднимают вас на новый уровень, или тянут в хаос. Тут уже выбирать вам. Окружение будет решать все. Знакомьтесь обязательно, контактируйте. Вы можете войти в новый коллектив, в какой-то международной компании или просто, не знаю, просто выйти на работу в новый коллектив, в котором будете прекрасно себя чувствовать, вы будете там лидером, у вас будет быстрое повышение, рост, хорошая репутация, вы будете там прям, знаете, как говорят, душа компании. Вспомните, что у вас происходило с 2014 по 2015 год, весы. Что тогда было у вас в тот период? Обязательно смотрите по асценденту, не забывайте, что вот если вы солнечные весы, у вас может по 11 дому. А если вы по асценденту Козерог, то сейчас Юпитер идет по 7 дому гороскопа, дает вам личную жизнь, знакомство с человеком, каким-то иностранцем, может быть яркой личностью какой-то или огненной стихией. И у вас может быть брак, совместное проживание, может дать вам бизнес совместно с кем-то. То есть обязательно учитывайте асцендент также. В первую очередь проиграется асцендент, потом уже солнечный знак. Но оба они очень мощно будут ощущаться. Именно Юпитер будет давать и асцендент, и Солнце проигрывать ваше. Скорпионы, для вас Юпитер переходит в ваш 10-й дом гороскопа, сектор карьеры, статуса, репутации, власти, публичных достижений. И он пробудет тут почти весь год. Время, когда ваша профессиональная жизнь, ваша карьера начнет расширяться в прямом смысле слова, и вы можете прям взлететь, не побоюсь этого слова. 10-й дом — это вершина гороскопа нашего. Юпитер, планета большого счастья, масштаб, будет поднимать вас на новый уровень, новый статус. Если последние годы вы много работали за кулисами, это я сейчас вам рассказываю и сама про себя думаю. Я скорпион солнечный, и я работаю сейчас за кулисами. Не получали заслуженного признания, то сейчас энергия кардинально меняется, и Юпитер выводит вас на сцену. Символически Юпитер управляет вашим 2-м домом финансов, 5-м домом творчества. Ваш карьерный взлет напрямую отразится на вашем доходе и на вашей личной жизни. Повышение по службе может принести вам не только новый статус, но и значительное увеличение дохода. Ваши хобби, ваш творческий проект может стать полноценным бизнесом, который начнет приносить стабильную прибыль. Через публичную деятельность вы можете встретить свою любовь и укрепить существующие отношения, потому что новый статус и уверенность в себе будут притягивать к вам нужных людей. Что такое статус? Юпитер в Льве может принести вам статус, что вы станете родителем, новый статус, да, отца, матери, смотря кто вы, мужчина или женщина. Статус, новый брак может принести вам. Брак с иностранцем, брак с очень ярким человеком, яркой личностью, с человеком, который поднимет вас по социальному статусу, который, возможно, состоятельный. Может быть статус, я уже сказала, да, статус мужа, жены. Может быть и развод, но он пройдет легко, без потерь, скорее всего. Какой еще статус, кроме карьеры, может принести вам Юпитер во Льве? Статус бизнесмена, бизнес-леди. Можете открыть собственное дело, начать руководить им.
Юпитер находится сейчас во Льве, это знак лидерства, признания, ярких достижений, и он потребует от вас смелости и проявления. Вы уже не сможете оставаться в тени, вас будут замечать, продвигать, вам будут предлагать должность какие-то, если вы в найме работаете, проекты, о которых вы раньше и мечтать не могли. Вы можете получить награду, премию, публичное признание ваших заслуг, если вы спортсмен. Вы можете получить, не знаю, популярность какую-то, выиграть, получить титул или кубок какой-то, призовое место. Вы можете выиграть в конкурсе, если вы творческий человек, получить какую-то награду престижную. Юпитер будет поддерживать смелых. Если вы давно хотели сменить работу, запустить свой бизнес, занять руководящую должность, то это ваш год. Еще Юпитер — это планета наставников и покровителей, поэтому в вашей жизни может появиться влиятельный человек, начальник, старший коллега, чиновник, который возьмет вас под свое крыло, инвестор может и поможет вам подняться. Роль Солнца очень важна в этом транзите. Ваше положение в натальной карте будет показывать дополнительную сферу, через которую придет успех. Если ваше Солнце в первом доме, это личность, имидж. Вы будете сиять сами по себе, и карьера ваша пойдет вверх за счет вашей харизмы. Если в четвертом доме, это семья, недвижимость, место жительства, продвижение может быть связано с недвижимостью, переездом и семейным бизнесом. Если в седьмом, то успех придет через супруга, делового партнера, заключение выгодных контрактов. У меня, например, Солнце в девятом доме, то есть это международная аудитория, это наставничество, это блог, все, чем занимаюсь я. Солнце также символизирует фигуру отца, мужа, начальника для многих скорпионов, особенно женщин, время, когда мужчина-покровитель сыграет ключевую роль в вашей карьере или в вашей жизни. Как я уже говорила, что ваш статус может поменяться с того, что вы женитесь, выйдете замуж за влиятельного человека, или вы женитесь на девушке, у которой отец там какой-то влиятельный, и подниметесь по социальному статусу. Очень важно, что Юпитер делает благоприятный аспект к Сатурну, который находится в вашем шестом доме работы и здоровья. Ваш карьерный рост будет подкреплен реальной ежедневной работой, рутиной и дисциплиной. Сатурн даст вам выносливость, терпение, чтобы справиться с нагрузкой, которая возрастет. Вас могут повысить должности, но нагрузки будет больше и больше ответственности. Любые планы нужно тщательно просчитывать, не бросаться в авантюры, и тогда результат будет прочным и долговечным. Набирайтесь опыта. Изо дня в день делайте одно и то же. Это называется мастерство. Сатурн вам даст такой опыт, что потом... Хочется сказать одно выражение. Сатурн вам даст репутацию очень классную. Если вы каждый день будете... Знаете, как мастер, который, не знаю, к примеру, вы закончили только практику и начали там ювелир, начали создавать ювелирные украшения. И изо дня в день вот эта работа руками приносит вам опыт бесценный, приносит вам не опыт, а как правильно сказать. В общем, вы набиваете руку, вы становитесь прям мастером в своем деле. Супер. А Юпитер тут еще и вас поднимает, по карьерной лестнице. Вы можете еще нанять помощников, расширить штат, улучшить условия своего труда, делегировать что-то. Супер вообще позиция. Еще может быть необходимо скрывать свои профессиональные амбиции от родственников. К примеру, у меня никто не знает, что я веду YouTube-канал. Пока никто не знает. Вот видите, как у меня проигрывается. Плутон — это трансформация, и через это напряжение вы выйдете на новый уровень понимания того, что для вас важно, и найдете баланс. Вы можете получить, кстати, новый кабинет личный, улучшить свою ежедневную работу. Можете открыть ИП, фирму на свое имя, компанию на свое имя, быстро найти клиентов, партнеров, особенно через интернет. Вас могут пригласить на телевидение, радио, в крупный проект в качестве эксперта. Ваш бизнес может выйти на международный уровень, появятся клиенты, партнеры за границей. Можете выиграть тендер, получить грант, защитить диссертацию. Если вы на пенсии, транзит может проиграться как гордость и успехи за ваших детей, за ваших внуков. Может кто-то из них получит престижную работу, выйдет замуж, женится, поступит в университет, переедет, и вы будете чувствовать, что ваш авторитет как родителя подтвержден, что гордитесь своими детьми. Вы сами можете стать наставником для молодежи, передавать свои знания, опыт, получать за это уважение, благодарность. Юпитер в 10 доме про то, чтобы занять свое место под солнцем, получать заслуженные лавры. И не скромничайте, заявляйте о себе. Ваш выход на сцену сейчас начался. Ваш доход однозначно вырастет, Юпитер вам в этом поможет. Вырастет через вашу репутацию, вашу карьеру, может выстроить какое-то видео, набрать просмотры, но
Для многих скорпионов может проиграться этот транзит как брак, и этот брак улучшит ваше финансовое положение. Вспомните, что у вас происходило в 2014-2015 году, как менялся ваш статус, вы стали тетей, дядей, не знаю, у вас... у меня, кстати, проигралось тоже, как рождение младшего брата, да, тоже статус поменялся. Вспоминайте, что у вас тогда происходило в карьере изменения, в личной жизни перемены, у мужа, у отца какие-то важные события. Может быть, вы получили какой-то подарок ценный тогда, сумму денег, повышение, продвижение, ваша репутация была на пике. Стрельцы — это ваш год. Юпитер — планета большого счастья, удачи, масштаба, возможностей. Мало того, что переходит в 9-й дом гороскопа, ваш сектор дальних путешествий, высшего образования, юридических вопросов, публикаций, наставничества, всего, что расширяет горизонты, так он еще и ваша планета-управитель. Целый год будет поддерживать вас. Ваша жизнь будет расти и вширь, и ввысь. 9-й дом родной для Юпитера, для вас энергия. Тут Юпитер чувствует себя максимально комфортно, щедро раздает дары всем, кто готов их принимать. Юпитер буквально будет зажигать ваше Солнце, ваш асцендент, вашу личность, любую планету, которая находится в Стрельце, во Льве у вас. Вы будете чувствовать прилив энергии, уверенности, желание жить, не знаю, полной грудью дышать. Управитель вашего знака переходит в огненный знак и встает в благоприятный аспект к вам. Это двойная порция удачи. Вы будете ощущать, что мир подыгрывает вам, что нужные люди появляются сами, двери открываются без стука. Ваш имидж, ваша проявленность в мире, репутация, харизма — все это будет работать на вас, все будет на пике. Вас заметят, к вам прислушаются, за вами будут идти. Вы можете сменить стиль, начать новый проект, громко заявить о себе, и это принесет вам не только признание, но и конкретные материальные результаты. Вы можете открыть собственную компанию, вы можете начать работать на крупную международную компанию, быстро очень расти по карьерной лестнице. Символически Юпитер управляет вашим 1-м домом личности, 4-м домом семьи, места жительства, недвижимости. Все перемены в 9-м доме напрямую отразятся лично на вас и на вашем доме, вашей семье. Вы можете переехать за границу, получить там новый документ, паспорт, ВНЖ, ПМЖ, визу. Можете получить образование мечты, можете выиграть грант, и это полностью изменит ваш привычный уклад жизни. Может осуществиться путешествие, о котором вы очень давно мечтали. Не просто отпуск, а какая-то судьбоносная поездка, которая откроет перед вами новые возможности. Удача будет преследовать вас именно в других странах. Можете получить предложение о работе или стажировке за границей. Это станет поворотным моментом в вашей карьере. Подпишите контракт какой-то. Юпитер — планета, отвечающая за юридические дела, документы. Все вопросы, которые связаны с визой, гражданством, судами и документами, будут решаться в вашу пользу. Можете выиграть судебный процесс, получить патент, защитить авторские права. Если вы давно хотели издать книгу, запустить курс, начать преподавать, начать вести блог, YouTube-канал, проект какой-то начать или поучаствовать в проекте телевизионном. Сейчас самое время. Ваши знания, опыт будут востребованы. Вы можете передавать их другим, вы можете получать за это достойную оплату, вы можете высветиться, получить неожиданную популярность. Солнце играет ключевую роль, и оно работает на вас. Юпитер во Льве будет вас высвечивать, да, вас будут замечать. Если ваше Солнце стоит в 1-м доме, вы будете сиять как никогда раньше. Если в 4-м, успех придет через дом, семью, недвижимость. Если в 7-м, через партнера, брак, контракты важные. Солнце символизирует еще и фигуру отца, мужа, начальника, наставника. Для многих стрельцов в этом году появится мужчина-покровитель, наставник, партнер, который сыграет судьбоносную роль в вашей жизни. Для женщин может быть встреча с будущим мужем, выход отношений на новый уровень, предложение руки и сердца, свадьба, переезд за границу к возлюбленному. Или для начала, может быть, если вы одиноки, вы познакомитесь с человеком из другой страны, другой культуры, или в путешествии где-то, в поездке. Вы будете привлекать внимание, и если вы одиноки, у вас появится больше флирта, больше внимания от людей противоположного пола. Можете найти свою любовь именно, возможно, через общение с иностранцами, в интернете тоже.
Очень важный аспект этого года, что Юпитер делает благоприятный аспект к Сатурну в вашем 5-м доме творчества, любви, детей. Ваши романтические отношения могут получить надежную структуру и поддержку. Вы можете превратить яркий роман в крепкий союз, творческое хобби в стабильный бизнес. Сатурн даст дисциплину и выносливость. Юпитер — вдохновение, масштаб. Очень прекрасное время для рождения детей также, для гордости за уже имеющихся. Может быть, у них будут какие-то очень важные события, вы будете радоваться за успехи детей, за их достижения. Вы можете узнать, что станете бабушкой или дедушкой. Тоже прекрасный период, стрельцы, если для вас это актуально и по возрасту это позволяет. Вы можете открыть собственный бизнес. Это супер положение, чтобы открывать бизнес, стрельцы. 9-й дом — это расширение, масштаб. Лев отвечает за собственное дело, за продвижение, за то, где вы лидер в этом деле, где вы лицо компании. Делайте, и Юпитер вас поддержит. Если вы планируете переезд в другую страну, иммиграцию, скорее всего, это будет солнечная страна какая-то, южная страна, где тепло. Юпитер тоже вам в этом поможет. Вы можете получить важные документы на место жительства в другой стране. Вы будете чувствовать себя энергичнее, смелее, готовыми к новым свершениям. Но тут нужна осторожность, потому что Лев при всей своей щедрости склонен еще и к азарту, и Юпитер может раздуть это до опасных масштабов. Никаких азартных игр, необдуманных авантюр и ставок на все, когда вы отдаете последнее и покупаете лотерейный билет. В путешествии будет много впечатлений, еще больше радостных событий в семье тоже. Кто-то из родных может получить повышение, признание, и вы будете гордиться ими как никогда. Наслаждайтесь, но не теряйте голову. Ваш год прекрасно вас поддержит. Ваш управитель поддержит вас в огненном знаке. Он даст вам проявиться, заявить о себе и вспомните, что происходило в 2014-2015 году. Может быть, вы встретили любимого человека, может, вы вышли замуж, женились, получили работу мечты, подписали контракт, работали за границей. Что тогда было? Рост доходов, конечно же, ваша планета-управитель, она вам даст рост доходов через расширение горизонтов. Удача будет сопутствовать вам именно за границей, именно в юридических делах, и люди из других стран будут вам помогать, иностранцы какие-то, люди другой культуры. Через них может прийти расширение, какие-то наставники, начальство. Прислушивайтесь к этому. Прекрасный период. Козероги, солнечные, асцендентные. Юпитер для вас переходит в ваш 8-й дом гороскопа. Сектор финансов, кредитов, ипотеки, инвестиций, наследства, страховые выплаты, налогов, глубоких психологических трансформаций. И он пробудет тут год. Не самый очевидный, не самый яркий дом, который прям как 5-й может высветить вас, но тут Юпитер проявит себя как ваш финансовый покровитель. Главная поддержка, рост и расширение будут приходить именно через эти сферы, через финансы. Если в других областях жизни могут возникать какие-то препятствия, то в 8-м секторе гороскопа Юпитер будет вас поддерживать. Вы можете на него рассчитывать, на щедрую помощь Юпитера. Символически он управляет вашим 3-м домом. Короткие поездки, документы, информация, общение с братьями, сестрами, соседями. 12-м домом тайны, миграции, уединения, работы за кадром. Все ваши финансовые прорывы и трансформации придут через контакты, поездки, ваше окружение и скрытую работу. Ваш друг или ваш брат может рассказать вам о выгодной инвестиции. Вы можете подписать важные документы, которые откроют вам доступ к крупным суммам. Можете получить наследство от дальнего родственника, о котором даже не подозревали. Юпитер — планета юридических дел, поэтому все вопросы с налогами, страховками, долгами будут решаться в вашу пользу. Вы можете взять кредит в дом, какую-то квартиру в кредит, ипотеку, в каком-то, не знаю, даже в другой стране, может быть, где-то в теплой стране, в Испании, в Таиланде, в Дубае, неважно, можете инвестировать туда, в недвижимость на Бали. Что еще? Юпитер во Льве работает через натальное солнце. Если натальное солнце стоит в 9-м доме, тогда вас ждет переезд за границу. Если в 10-м, то финансовая поддержка придет через работу, повышение премии, бонусы, инвестиции, через какие-то большие деньги, проценты. Вы можете получить очень крупную страховую выплату, медицинскую или страховую выплату, не знаю, что-то вы, к примеру, в доме разбили, и вам, если у вас есть страховка на дом, вам выплатили даже больше, чем вы ожидали, либо кто-то поцарапал вам машину, и вам страховая выплатила очень крупную сумму денег, на которую вы не рассчитывали, или страховая медицинская покрыла вам полностью расходы на какую-то пластическую операцию или на
Не знаю, к примеру, вы хотели заменить зубы, поставить какие-то импланты, что-то поменять, сделать своей внешностью, и полностью страховая вам это покрыла. То есть какие-то удачные выплаты. Кстати, выплаты еще государственные могут быть крупные, какие-то и пособия, декретные деньги, или как правильно сказать, выплат, материнский капитал, да, крупная сумма денег. К примеру, там задерживали, сейчас сразу большая сумма вам придет. Можете получить одобрение по ипотеке с минимальной ставкой или очень выгодным каким-то предложением. Вам могут вернуть старый долг, о котором вы уже забыли. Вы можете получить наследство от кого-то. Можете выиграть суд по финансовому вопросу, получить компенсацию, если у вас раздел имущества с женой, с мужем. Страховая выплата покроет, как я уже сказала раньше, расходы какие-то от непредвиденной ситуации. Ваш партнер может получить крупный бонус, повышение на работе, хорошую должность, крупный какой-то заказ, сумму, и вы вместе решите вложить эти деньги в общий проект. Ваш общий бюджет может увеличиться неожиданно, или мужу предложат работу на иностранную компанию где-то, либо в другой стране, и он начнет больше зарабатывать, или жена начнет больше зарабатывать в интернете как-то через блог. Если вы на пенсии не работаете, то это будут какие-то неожиданные выплаты, перерасчет пенсии, помощь от родственников, финансовая помощь. Вам могут помочь оформить документы на наследство, которое давно висело в воздухе. Дети, внуки могут вам сделать подарок приятный, отправить крупную сумму. Вы можете получить дорогой подарок, помощь в оплате лечения, поездка куда-то вам оплатят или ремонт полностью сделают. Помните, что Юпитер расширяет все, к чему прикасается. Не берите кредитов на эмоциях, не влезайте в сомнительные инвестиционные схемы, не рискуйте деньгами, взятыми в долг. Азартные игры сейчас категорически противопоказаны по 8-му дому. Если будете действовать с холодной головой и просчитывать каждый шаг, этот год станет для вас временем, когда чужие деньги начнут работать на вас, а ваша финансовая стабильность выйдет на принципиально новый уровень. Для одиноких козерогов может быть знакомство с человеком, с которым будут романтические отношения, потом перерастут они в брак. И этот брак принесет вам увеличение ваших финансов, увеличение совместного бюджета. Совместный бюджет принесет с кем-то. Вы можете закрыть какой-то старый крупный долг, закрыть кредит, выплатить его наконец-то. Перерасчет может быть в вашу пользу. Банк может одобрить то, что раньше было невозможно. Может быть, какой-то кредит под бизнес вы хотите взять, инвестиции. Тут Юпитер может вам помочь. Деньги могут прийти через очень влиятельного, сильного человека рядом с вами. Может, отец, начальник, муж, жена, партнер по бизнесу, человек с влиянием принести вам увеличение вашего дохода. Можете открыть бизнес. 8-й дом — это бизнес. Лев тоже отвечает за свое дело, свое творчество. И Юпитер вам принесет поддержку. Прекрасно начинаете, будь то блог или работа руками, там, творческая, что-то вы создаете. Обязательно. Или вы хотите контент снимать, и это все потом по 8-му дому может монетизироваться. Обязательно начинайте, если вы об этом думали и откладывали. Или свое агентство вы хотите открыть там по организации праздников, например, детских, дней рождения или аниматоров, я не знаю, как правильно это назвать. Или в любом, что бы вы ни хотели там сделать, там собственный бизнес ресторанный открыть какой-то, собственный бизнес по предоставлению каких-то цифровых услуг. Неважно. Юпитер вас здесь поддержит, и вы можете открыть свой бизнес, собственное дело, вы можете монетизировать свое хобби. Может, вам нравится рыбалка, и вы можете начать снимать какие-то видео, как вы рыбалите, или как вы какие снасти, покупаете. То есть это все может начать набирать. Вы можете даже просто молчать. Просто снимать, как вы рыбалите, молча. И это может набирать миллионные охваты. Вот это тоже супер по Юпитеру. Юпитер вас продвинет еще и на международную какую-то аудиторию. Даст вам быстрый рост подписчиков, популярности, быстрые... Если это бизнес, то если уже существующий бизнес, то может быть какой-то инвестор вложится в ваш бизнес, вас могут прорекламировать, вы можете делать коллаборацию с кем-то, доходы вырастут у вас, да, через собственное дело, это 100%. Вы можете даже открыть бизнес совместно с вашим партнером по личной жизни или просто с вашим другом, совместный бизнес с кем-то. Это будет тоже супер прекрасно, и Юпитер поддержит. Еще одна сторона может проиграться как трансформация. Через ребенка вы можете родить. Это тоже трансформация. Это когда вы даете новую жизнь. Вы можете узнать о беременности, у вас родится ребенок. Если у вас уже есть дети, тогда какие-то очень важные перемены в жизни ваших детей. Глобальные какие-то, да, переезд, рождение ребенка, то есть вы узнаете, что вы станете бабушкой. 8-й дом еще, если вы одиноки, может давать вам
интимных партнеров, и Юпитер тут может давать даже не одного, а романтические отношения, курортные романы, больше флирта, больше свиданий. Тут будет очень яркая, бурная, насыщенная личная жизнь в ближайший год. Вспомните, что у вас происходило в 2014 с июля 2014 года по июль 2015 года. Что в личной жизни происходило, что в финансах, в семье. Сейчас темы 8-го дома, особенно финансов, будут опять проигрываться. Вспомните, что у вас тогда происходило, и делитесь в комментариях. Очень интересно, что тогда происходило. Пишите, вы асцендентный Козерог или солнечный. Обязательно смотрите по асценденту также. Водолеи, для вас Юпитер переходит в ваш 7-й дом гороскопа, сектор партнерства, брака, открытых союзов, клиентов, контрактов и открытых врагов. И он пробудет тут год. Год ваша жизнь будет расширяться через других людей. 7-й дом — это не только отношения, это любые союзы один на один. Человек напротив вас. Юпитер — планета большого счастья, роста, масштаба, покровительства, будет приносить вам удачу именно через партнеров и других людей. Если в других сферах жизни могут быть трудности какие-то, то тут вы всегда можете рассчитывать на поддержку Юпитера именно в этом секторе. Акцент делайте на людей, на связи, на совместные проекты, на все, что связано с договоренностями. Юпитер во Льве любит ярких, уверенных в себе людей, поэтому к вам будут тянуться те, кто сам обладает лидерскими качествами. Символически Юпитер управляет вашим 2-м домом личных ресурсов, имущества, самооценки и 5-м домом творчества, любви и детей. Все перемены в партнерстве напрямую отразятся на вашем кошельке и на вашей личной жизни. Вы можете познакомиться с человеком, который станет вашим мужем или вашей женой, и заодно поможет вам открыть свое дело, найти более высокооплачиваемую работу, или просто через этот брак вы увеличите свои финансы, вырастет ваша репутация, может быть человек какой-то статусный, или из какой-то знаменитой семьи. Деловой партнер может принести... и человек может быть другой культуры, иностранец, или вы можете познакомиться где-то в поездке, в отпуске, на каком-то мероприятии. Деловой партнер может принести вам выгодный контракт, который выведет ваш доход на принципиально новый уровень. Вы можете найти очень крупного клиента. Или клиент найдет вас, свяжется с вами, закажет, сделает какой-то заказ, приведет еще новых клиентов. Через партнерство вы можете выйти на свою аудиторию, проявить творческие способности, получить признание, потому что 7-й дом — это аудитория, это люди, это социум. Нужно выходить в социум, нужно заявлять о себе, проявлять себя. Ваше хобби, которое раньше было только для души, может превратиться в ваш бизнес. Юпитер — планета покровителей, наставников. В вашей жизни появится человек, может быть адвокат, агент, супруг, деловой союзник, который возьмет вас под свое крыло и поможет вам продвинуть свое хобби, свой бизнес, открыть собственное дело, откроет перед вами, грубо говоря, новые двери. Человек может быть старше по возрасту, статусу, с которым вы можете познакомиться, не знаю, как с клиентом. Он может к вам обратиться за какой-то услугой, либо вы обратитесь как к специалисту за какой-то услугой и познакомитесь с ним. Если вам нужны юристы, адвокаты, какие-то очень влиятельные люди, специалисты, врачи, то как раз тут Юпитер вам поможет найти нужного человека. Если у вас есть какие-то судебные процессы, юридические дела, Юпитер также вам поможет их разрешить в вашу пользу. Конечно же, Юпитер может принести вам предложение руки и сердца, выгодный контракт, который принесет вам, улучшит ваше финансовое положение, может быть громкая победа в суде или на конкурсе, в соревнованиях каких-то. Потому что 7-й дом — это еще и открытые противники наши. И тут вы можете одержать победу. Если вы работаете в сфере услуг, клиентов у вас станет намного больше. И клиенты могут быть очень влиятельные, популярные какие-то люди. Очень важно то, что Юпитер находится в благоприятном аспекте к Сатурну в вашем 3-м доме. Общение, информации, коммуникации. Ваши партнерские отношения получат очень надежную структуру, поддержку через четкие договоренности и документы. Сатурн даст дисциплину, Юпитер — масштаб, и вы можете подписать долгосрочный контракт, который будет работать на вас годами, или решить с подругой, с другом, с мужем, с женой, открыть совместный бизнес, зарегистрировать его официально, получить документы на руки, и Юпитер даст вам рост. Ваш бизнес будет расти, а Сатурн поможет вам не просто взлететь, а держать именно эту популярность годами, то есть то, что вы наработали, клиентов, опыт. Да, Юпитер даст вам рост аудитории, даст вам продвижение, но Сатурн поможет вам это удержать, эту волну. Вы можете подписать какой-то долгосрочный контракт с иностранной компанией или
на международную компанию какой-то контракт, да, могут предложить работать за границей, на круизном лайнере или просто удаленно в какой-то компании. Вообще супер. Просто можете подписать договор купли-продажи, очень выгодный какой-то. Если вы работаете в компании, не знаю, криптовалюта, инвестиции, недвижимость, что-то, где большие деньги, вот тут может быть выгодный клиент и подписание именно классного контракта и договора. Ближайшее окружение, брат, сестра, соседи, просто может быть ваши близкие, знакомые, может свести вас с нужным человеком. Прекрасное время для заключения каких-то важных сделок, договоренностей, документов. Тут вам может помочь тоже ваше окружение. Хорошее время еще для заключения брачного договора, для оформления юридических прав в партнерстве. Юпитер будет создавать оппозицию к Плутону в вашем первом доме личности. Ваше собственное «я» может вступать в конфликт с желанием партнера. Возможно, вам придется пересмотреть свои привычки, манеру поведения, чтобы сохранить брак. Или наоборот, вы будете вынуждены отстаивать свои границы в отношениях, где партнер пытается вас контролировать. Партнер может быть и личной жизни, партнер и деловой. Но Плутон тут отвечает за трансформацию, и через это напряжение вы станете сильнее, мудрее, вы научитесь строить отношения на равных, уважать не только чужие интересы, но и не забывать про собственные. Я, как асцендентный водолей, в 2014-2015 году с июля 14 по июль 15 шел по 7-му дому гороскопа Юпитер по знаку Льва. И на выходе буквально за несколько недель в июле 2015 года я познакомилась со своим мужем в интернете. Почему в интернете? Потому что Юпитер управляет моим 11-м домом интернета. Шел он по 7-му дому брака, партнерства и отношений, личной жизни по знаку Льва. Поэтому в одиноких водолеев, я вас уверяю, личная жизнь у вас в этом году наладится. И может быть даже вы будете очень заметны для других людей. Может быть даже много каких-то романтических отношений, свиданий, предложений, что вам еще придется выбирать. Если вы в бизнесе, то бизнес-партнер может предложить вам расширение, открытие филиала в другом городе, в другой стране. Супер вообще. Вы можете познакомиться с каким-то агентом, который будет продвигать вас в соцсетях, или подписать с ним контракт. Не знаю, к примеру, агент, который поддерживает блогеров, который продвигает вам, дает новые контракты. Конечно же, 7-й дом, если вы в браке, то ваш супруг может получить повышение или супруга, и это улучшит ваш общий бюджет. Могут быть очень важные события в жизни партнера. Или за партнера, возможно, переезд в другую страну. У него какое-то предложение по работе или у нее. Прекрасное положение. Вы можете выиграть суд, получить компенсацию, если у вас раздел имущества, тем более, или бракоразводный процесс, то Юпитер тут будет на вашей стороне, легче для вас проиграется. Вы выйдете в плюсе. Для пенсионеров транзит может проиграться как помощь от партнера, выгодное решение по совместным документам, может быть гордость за успехи взрослых детей, за успехи супруга, супруги, которые достигнут какого-то признания, укрепят ваш общий статус. Вам могут предложить выгодный страховой полис или оформить документы на наследство. Юпитер в 7-м доме про то, чтобы вы научились принимать поддержку от других и не тащить все на себе. И поняли, что вместе вы способны на гораздо больше. Не закрывайтесь от людей. Ваша сила сейчас именно в партнерстве. Если вы давно мечтали открыть собственный бизнес, собственное дело, хобби, может, даже несколько раз обсуждали это с подругой или с другом, никак не решались, то Юпитер может вас поддержать. Вот именно бизнес в партнерстве с кем-то, с мужем, с женой, с другом, с братом, неважно. Тут вас Юпитер поддержит, можете открывать собственный бизнес. Еще важно то, что Юпитер через Солнце подсвечивает вас. Вас могут начать видеть как пару, как часть союза, как человек, который стоит рядом с сильной фигурой или сам входит в сильные отношения. У многих из вас может быть рост статуса через брак, публичный союз. То есть вас будут воспринимать более серьезно, выше по уровню, вы будете выходить в более видимую социальную роль. Солнце в вашей карте в этот период будет включаться через зеркало партнера. Через партнера вы получите признание, внимание клиентов, новые возможности через людей, через социум.
Если вы не могли давно найти работу, Юпитер вам ее принесет. Возможно, это будет работа с людьми, с клиентами. И особенно сильно включатся соцсети, TikTok, Instagram, YouTube. Все это будет ключевым каналом притока клиентов, возможностей. Может даже один вирусный ролик принести вам большой результат, видимость, какое-то видео, пост, коллаборация, которая резко выведет вас на новый уровень, да, скачок аудитории, денег, заказов. Юпитер тут работает через людей, и вы получите масштаб, которого в одиночку добиться было бы гораздо сложнее. Если у вас уже есть существующий бизнес, и вы работаете с клиентами в сфере услуг, это прямой рост потока людей. Любой бизнес от ручной работы до экспертных услуг, консультаций будет расширяться через партнерство и личные контакты. Вспоминайте, что было в 2014-2015 году, с июля по июль, именно в теме 7-го дома. Партнеры, суды, браки, враги, другие люди, бизнес. Что еще? Творчество, хобби, чем вы тогда увлекались, чем занимались, что вас радовало. Возможно, какие-то перемены были у детей, или вы тогда родили ребенка, если, к примеру, Юпитер управляет вашим 5-м домом в натальной карте. Делитесь, водолеи, что у вас тогда происходило. Рыбы, для вас Юпитер переходит в ваш 6-й дом гороскопа, сектор ежедневной работы, рутины, здоровья, быта, подчиненных, домашних животных. Пробудет он тут год. Для вас этот транзит тоже особенно важен, как и для стрельцов, потому что Юпитер один из управителей вашего знака, наряду с Нептуном. Вы будете чувствовать его влияние гораздо острее, чем многие другие знаки. Ваш личный год для того, чтобы навести порядок в повседневной жизни, получить за это щедрое вознаграждение. Делитесь, что приносил вам Юпитер в 5-м доме гороскопа в знаке Рака. Может быть, расширила ваша семья. Может, вы открыли семейный бизнес, начали работать из дома. Делитесь, рыбы, что у вас происходило весь этот год в 5-м секторе гороскопа. И вспомните, что происходило в секторе работы, в 6-м секторе с 2014 года по июль 2015 года. Возможно, вы тогда получили хорошую должность, вышли на новую работу, закончили стажировку, университет, начали практику. Делитесь, что у вас тогда происходило, и вспоминайте. А я вам сейчас расскажу, что будет происходить в ближайший год. Юпитер даст вам поддержку в быту, он даст вам рост, расширение именно там, где вы трудитесь каждый день, именно в этой сфере. Ваш рабочий стол, ваше тело, ваш режим, дом. Вот где сейчас будет происходить поддержка Юпитера, там ваш быт, то, где вы ежедневно трудитесь. Символически Юпитер управляет 1-м вашим домом личности и 10-м домом карьеры, статуса, репутации. Все переменные в вашей ежедневной рутине напрямую отразятся на вашем самоощущении, на вашем публичном положении. Проще говоря, вы наведете порядок в быту и, к примеру, появится желание заниматься творческими проектами, да, больше работать, какие-то идеи. Будет порядок в доме, будет порядок в голове. Начните следить за своим здоровьем обязательно, потому что Юпитер дает выздоровление, Юпитер дает классных специалистов, вы можете найти хорошую методику, не знаю, если вы до этого искали. Что еще может быть? Выздоровление, абсолютно новый режим дня, быта. Может быть, вы переезжаете куда-то, и все, меняется ваше окружение, ваш быт, ваши задачи, ваша рутина. Либо вы стали мамой, стали отцом, и сейчас меняется ваш график, ваш быт. Абсолютно все перестраивается. Юпитер — планета покровителей, поэтому и наставников. В вашей жизни появится влиятельный человек. Это может быть начальник, старший коллега, врач, тренер, который буквально возьмет вас под свое крыло, поможет вам подняться на новую ступень, поможет вам получить какие-то достижения в ежедневной работе или в той работе, где вы сейчас работаете. Да? Может быть повышение по статусу, продвижение, лучший график вам могут дать или, не знаю, перевести в другой филиал, где вам будет более комфортно, увеличить зарплату. Человек может быть старше по возрасту, статусу, возможно, иностранец, с которым вы познакомитесь через общее дело. Или, может быть, даже вы будете где-то в реабилитационном центре, там познакомитесь с каким-то влиятельным человеком, через него вам придут новые возможности, он вас как-то продвинет. За счет вашей дисциплины, вашего трудолюбия, ваша карьера может пойти вверх.
Вы будете притягивать нужных к вам людей. Очень важно положение вашего Солнца, в каком оно доме. И там будет еще раскрываться эта сфера дополнительно. Солнце также символизирует фигуру отца, мужа, начальника, и для многих рыб год может принести помощь мужчины, покровителя. Для женщин может быть встреча с будущим мужем через работу, совместный проект, может даже коллега, может через очередь где-то в магазине вы можете встретить. Но лев дает яркие знакомства, неважно где. Вы будете привлекать внимание своей отзывчивостью, и если вы одиноки, можете найти свою любовь именно через помощь другим. Или если вы работаете, к примеру, в сфере медицины, или вы врач, косметолог, стоматолог, неважно, вы работаете в закрытых каких-то, не знаю, отелях, ретритах, больницах, санаториях, можете там познакомиться с каким-то человеком, который станет вашей судьбой. Если вы давно искали работу, вы можете найти идеальную работу просто своей мечты, которая будет приносить вам и удовольствие, и хороший доход. Может быть, даже недалеко от дома, вам будет удобно добираться. Можете внести прекрасные привычки в свой режим дня, начинать его с пробежки день, на которую раньше не было сил. Можете купить абонемент в спортзал, бассейн, будете ходить туда с радостью, и там же завяжутся какие-то новые знакомства, встречи, романтические отношения. Вам могут подарить домашнее животное, о котором вы мечтали. Собачку, кота, еще какого-то питомца. Что еще? Так как это знак Лев, вы можете открыть частную практику, и клиенты выстроятся к вам в очередь. Это супер вообще собственный бизнес. Именно что-то, что вы делаете руками, какой-то сервис, может быть. Обязательно, чтобы это ни было, открывайте соцсети параллельно и продвигайте свой бизнес через соцсети. Можете получить повышение, премию за то, что делали годами. Сейчас получите наконец-то признание, хорошую должность, или начальство уходит там на пенсию, в отставку, и вас поставят на это место. Вы можете нанять себе ассистента, домработницу, няню, помощницу, которая освободит время для отдыха. Вы делегируете часть обязанностей, вам станет легче. Что еще? Если у вас есть какая-то плановая операция, она хорошо пройдет, специалисты могут быть грамотные, классные, и восстановление будет быстрее обычного. Если вы не работаете, вы на пенсии, транзит может вам принести улучшение самочувствия, может быть, какие-то санатории, дети вам оплатят санатории или отель, отдых, может быть, выгодное лечение. Вы начнете вести более активный образ жизни, найдете хобби, которое вам нравится, будет приносить вам еще и, может быть, даже и доход в будущем. Например, там возьмете какие-то заказы, печь торты, или у вас есть прекрасный сад, цветы, вы начнете букеты оформлять, да что угодно. То, что вы делаете руками, может стать вашим доходом, вашим бизнесом. Что-то в вашем быту будет меняться. Может быть, ребенок повзрослел, уезжает там учиться в другой город, в другую страну, и теперь ваш быт будет совершенно по-другому строиться. Ваша жизнь может стать легче в практическом смысле. Вам начнут помогать, разгружать ваши какие-то обязанности по дому, решать мелкие задачи. Что может дети вам подарят какую-то бытовую технику, что-то, что облегчит, там, не знаю, робот-пылесос, стиральную машину или сушильную, что-то, что облегчит ваш быт. Или наймут вам помощницу по дому, будут оплачивать клининг, специалистов, не знаю, прекрасный транзит. Именно помощь может приходить через ваших детей, если они у вас есть. Когда у меня Юпитер шел по 6-му дому, это, конечно же, был знак Рак, но все-таки он дал мне больше работы, больше консультаций, больше контактов с людьми, менялся мой быт, мой режим. То есть все эти темы, которые я перечислила, тоже у вас могут проявляться. Еще Юпитер даст вам улучшение самочувствия и больше прилив энергии. Вы будете, не знаю, легче вставать, просыпаться, появится желание заниматься собой, телом, внешностью. И это даст вам очень быстрый физический отклик, больше сил, улучшится внешний вид, ощущение, что вы снова в ресурсе. Вы начнете выглядеть ярче, ухоженнее, дороже, привлекательнее. Будете покупать какие-то вещи такие более яркие и может быть, через которые вы хотите показать свой статус, привлечь внимание окружающих людей. Юпитер будет давать очень много работы, будьте осторожны, не перегружайте себя, чтобы энергия
не уходила, не ускользала от вас. Не игнорируйте сигналы тела, даже если вам кажется, что все само пройдет. Не берите на себя лишние обязательства по чужим долгам или документам. Если будете соблюдать баланс между трудом и отдыхом, этот год станет для вас временем, когда ваша повседневная жизнь наконец-то превратится в источник радости. Юпитер принесет вам рост доходов именно через вашу работу, через то, что вы делаете каждый день. Неважно, работаете вы на найме, работаете вы на себя, работаете вы удаленно. Прекрасно, чтобы увеличить свой доход, чтобы найти достойную работу с достойной оплатой, чтобы не занижать себя, чтобы понять свою ценность и не соглашаться на меньшее. Больше радости будет приносить вам ваша рутина. И даже через вашу работу в найме вы можете как-то высветиться, да, стать лучшим работником года, получить премию, подарок от начальства. Будете больше отдыхать, у вас могут быть какие-то, знаете, как командировки, но приятные, не знаю, которые будут приносить вам удовольствие, новые впечатления, и отдыха будет больше, больше путешествий, отпуска. Ну, жизнь на широкую ногу, когда вы себе больше позволяете, к примеру, в быту там пить чай из лучшего сервиза, самого дорогого, когда вы одеваете на себя просто на работу лучшую парадную одежду, которую вы там держите для праздников, или украшения будете носить каждый день, которые вы редко вообще носите. В общем, вы будете себе позволять жить каждый день, чтобы у вас был как праздник. Удача вам может приходить через ваших коллег, через ваш коллектив. Если у вас есть наемные сотрудники, их может становиться больше, ваш бизнес расширяется, вы нанимаете еще сотрудников, либо вы открываете новый филиал, то есть у вас есть один салон красоты, вы еще расширяетесь, открываете новый, нанимаете еще сотрудников, больше какой-то, да, все равно вы будете работать, вот это открытие, ездить, какие-то подрядчики, застройщики или делать ремонт, может быть, в вашем бизнесе, да, услуги какие-то вводить, что-то менять. Ну, вообще супер. Тут вас будет Юпитер поддерживать. Вы даже можете, кстати, заняться ремонтом дома, улучшить что-то, купить новую мебель. Юпитер супер вас поддержит, только будьте осторожны, потому что может быть такое, что вы втянетесь и потратите больше, чем вы планировали. То есть хотели одну комнатку, а в итоге и пристройку сделали, и там весь дом перестроили, и крышу поменяли. То есть вас может втянуть прям в этот процесс. Удача может приходить через отца, мужа. Знаете, что еще 6-й дом? Вы можете, если у вас есть дети, внуки, вы можете помогать с внуками сидеть. К примеру, ваша дочь или ваш сын получает какую-то должность, и график меняют, больше обязанностей, и не получается, не успевает там забирать ребенка, внука из садика или отвозить в школу, и вы будете помогать. Тоже супер, классный период для вас, чтобы больше времени приятно проводить с внуками. Вспомните, что у вас происходило с 2014 по 2015 год именно в сфере 6-го дома. Работы, рутины, найма. Что у вас тогда быт менялся? Может быть, вы тогда вышли замуж, женились, совместное проживание с кем-то, все, у вас уже меняется быт, рутина, или родился ребенок, меняется график, или вы вышли впервые на работу. Делитесь, что происходило тогда. Сейчас может быть похожий транзит. Либо вы были в декрете, вот сейчас по 6-му дому выходите на работу после отпуска, после декрета, после какой-то паузы. Вот таким вот будет этот транзит Юпитера для всех знаков. Я думаю, досмотрели только рыбы до этого момента. Но все-таки подписывайтесь, пожалуйста, на канал, пишите комментарии, поддерживайте меня лайком. А я буду для вас выпускать все больше видео, прогнозов. Подписывайтесь на телеграм-канал, он бесплатный. Туда я тоже буду выкладывать важные астрологические события. Я желаю вам, чтобы этот транзит Юпитера принес вам удачу, везение, успех, славу, любовь, то, чего вы хотите. Пишите в комментариях. Благодарю Юпитер и принимаю его дары.